октябре 2021 года мы с друзьями вновь отправились покорять бескрайние подземелья Садонского рудника. После посещения Красной Штольни следующей целью стала Мизурская, главная откаточная выработка всего горнодобывающего комплекса. Внутри под скальным массивом нас ждало увлекательное путешествие длиной в 10 километров, которое, как выяснится позже, вылилось в довольно тяжелое испытание на прочность. Но обо всем по порядку, а пока переместимся под землю. Помаши ручкой. Мы заходим в какой-то шаг. Да, это главная Мизурская. Ладно, посмотрим, что там дальше будет. Говорят, эта штольня затоплена по шею. А ее протяженность 4 километра или 5 до какого-то ствола. Ну, сейчас посмотрим, докуда мы сможем дойти. Что, нас осталось только двое сегодня? Сегодня Да, половина группы пошла. На Гоку пошли ребята, но мы пошли вот сюда. Все, да, началась вода, местами достаточно глубокая. О, проходи. Тем временем мы с Настей вышли к сбойке с основным ходом штольни. Уровень воды в главном штреке оказался приемлемым для дальнейшего исследования, поэтому, подождав остальных, было принято решение идти вперед. Подземный туннель местами был залит капитальной монолитной крепью, но основная же часть оставалась неукрепленной, что может говорить о довольно прочных породах, в отличие от главной откаточной штольни нашего Биштовгорского рудника. Мизурская штольня расположена на отметке 1050 метров и относится к 7-му горизонту. Основная система выработок, полевые штреки, очистные камеры, главные шахтные стволы находятся в 4 километрах от устья. Таким образом, нам предстоял совсем не близкий путь до первых интересных объектов. Спустя 2 километра мы вышли к первому интересному объекту – главной подземной подстанции 7-го горизонта Садонского рудника. Леша, там включается что-то. Леша, включи. Вот это амперметр, я понимаю, на 220. Вот тут смотри, получается. Смотри, 7-го горизонта, видишь? Ну, 7-й, да, конечно. Какой-то ящик. Нифига здесь. Вот вам садрон, ребятки. Все работает. Включай и поехали. Фига ты с проводом. Гадата. Выйдя из подстанции, мы продолжили путь по темным штрекам. Наша следующая цель – найти рудвор и помещение подъемной установки шахты Северная. На следующем эпизоде я смеюсь над ребятами, которые вяло бредут по воде. Однако уже через 15 минут из-за нелепой травмы я полностью лишусь одного ногтя на пальце руки, и мне будет совсем не до смеха. А впереди нас ждал сильно подтопленный участок, который мне придется форсировать с окровавленной грязной рукой и полными бахилами воды. Вот, все. Что скажешь, Дима? Жесткий флекс? Да, я готов снимать. Нормальный флекс. Затопыши. Йо. Кого? 4 километра? 4,6 написано. Спустя 3 часа мы наконец-то добрались до околоствольной части Мизурской штольни. Здесь, судя по маркшейдерским планам, должен находиться рудвор шахты Северная, помещение подъемной машины и прочие серьезные объекты 7-го горизонта. Становилось жарко, дышать было затруднительно, но лично меня радовали две вещи – отсутствие затопленных участков и мой травмированный ноготь, который к этому моменту уже перестал дико болеть.
северный ствол оказался полностью затоплен, как и все 7 горизонтов, расположенные ниже Мизурской. Сохран оборудования около шахты поражал воображение, но главной целью нашей экспедиции было лифтовое помещение, где, судя по старым фотографиям, еще осталась в живых целая подъемная машина ствола. Поэтому, не теряя времени, мы отправились на поиски. Слушай, это от Капра, да, эта штука, походу? А, блядь, а что она тут валяется? Нет. Здесь будет обычный наклонный ходок с той стороны. О, да. Ну, здесь круто, здесь круто. Разрядники. А тем временем наступил 5-й час с момента нашего погружения под землю. Силы были на исходе, поэтому мы с Настей решили быстрее всех отыскать машинный зал, чтобы наконец-то организовать первый привал и подкрепиться. Ведь впереди нас ждал многочасовой штурм полевого штрека в сторону южной шахты. Ладно, Настя, пошли, мы с тобой должны увидеть первый марш-зал. После фотосессии в машинном зале мы немного отметили день рождения Димы Штайнера и, хорошо перекусив, двинули обратно в главный ход штольни. А впереди нас ждал следующий объект – заброшенная еще с 50-х годов разведочная эксплуатационная шахта РЭШ. Кто-нибудь шустрый, давайте, вжух. Я свет дать? А тут сразу воздуха и нет. Да. Здесь остался только вот этот. Есть контакт со стволом? А что это за камень? Это какие-то типа... Я не знаю, откуда он. Так он же сделан из дерьма. Да. Уже нет. Он квадратного сечения, смотрите. Квадратного. Видишь? За шахтой РЭШ начинался главный полевой штрек 7-го горизонта. Впереди еще несколько километров туннелей до южного ствола. Однако, судя по картам, по пути находился некий капитальный рудоспуск, который мы никак не могли обойти без внимания. Кстати, с этого момента мы двигались строго на запад, в сторону шахтерского поселка Садон, который располагается в соседнем ущелье.
Прямо напротив рудоспуска располагался подземный склад взрывчатых веществ, в который с первого раза нам не удалось попасть из-за высокого уровня воды на подходной. Однако чуть дальше был второй вход, поэтому, обойдя затопленный участок, мы все же попали в нужный объект. Склад, как и ожидалось, оказался пустой. Теперь оставалось дело за малым – дойти до южной шахты. И вот наконец-то мы добрались до рудвора шахты Южная. Ребята были уже обессилены и хотели домой, хотя еще 6 часов назад все героически обсуждали подъем по стволу на вышележащий горизонт. Здесь подходочка к ходку. Ходок, конечно, состояние не очень, но Дима говорит, что здесь лезть можно. Направляющие, коллективные направляющие из дерева сделаны. Эти основные распорки металлические. Ходок по типажу точно такой же, как на быке. К сожалению, на этом наша экспедиция была окончена. Аккумуляторы на камере и фонарях судились, а сил для подъема на горизонт выше ни у кого уже не осталось. Таким образом, мы оказались в самом сердце Садонского свинцово-цинкового рудника. Сверху расположено свыше 20 горизонтов, и еще 7 полностью затопленных под нами. Согласитесь, удивительный объект. Даже навскидку сложно сказать, сколько сотен километров штреков и квершлагов было пройдено за 100 с лишним лет разработки. А на этом у меня все. Увидимся в следующих роликах.